Детвора шумной толпой играет во дворе, а за ними внимательно следят воспитатели. В детском саду номер 4 время прогулки. Его посещают около 200 малышей. Летом здесь сделали ремонт пищеблока, а также в группах. Но осталась еще одна проблема. Ну, одна у нас причина – это котел, который у нас в этом году уже потек. В 2014 году Його поставили, але він був в експлуатації. Ми вже його ремонтували п'ять разів. І вже останній раз сказали, що він не підлягає ремонту. Потрібно або замінити на новий, або все там переробити, переварити всі трубки. Рассказывает Светлана Древоле, ремонтировать котел приходилось за родительские деньги. И их нужно немало. Запчасти плюс работа около 5 тысяч гривен. С этой проблемой руководство стучало во все двери. Мы зверталась, я писала клопотание на Людмилу Ивановну Моржу Ромашчук, И Людмила Ивановна зверталась тоже в Минскую Раду. Ну, думаю, що наше прохання повинні як, виконати, тому що діти залишаться на зиму без тепла, а наш садик без тепла не може залиши, тому що дуже багато відвідує дітей. На последнем заседании с начальник финуправления просил утвердить проект решения, в котором говорится, что за счет остатка денег в местном бюджете приведут в порядок ряд социальных объектов. Среди прочих есть и пункт о приобретении котла в детский садик номер 4. На это планируют выделить 65 тысяч гривен. Но последнее слово скажут окерманские депутаты на ближайшей сессии гурсовета, которая состоится 15 сентября. Будем надеяться, что они будут не против этой покупки и малыши из Веселки проведут зиму в тепле и уюте. Вы, да. и вами, мать, и Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.